И сегодня мы откроем новую карту. Интересно, что там будет. Это я упоминала уже первую. И мы открываем первый бокс. Давайте сначала карту. И вот новая карта. Открываем бокс. И нам Эль Примо выпадает, я знаю. Даже посмотрю. Это мой первый и редкий боец. А еще ко мне не выпадали. Только эти игры поменяла на прошлом аккаунте, когда у меня было 35. Мне выпало только пока. И все. А сейчас у меня 30 и мне выпало Эль Примо. Ну ты и конечно. Хотя это может быть везучий аккаунт даже. Ну, потому что у меня так быстро выпал новый перс. У меня вообще даже не было этого, как Эль Примо. Так, Нита выпала. Нет, да не было них, у меня Эль Примо. Я их даже не успел подавать. Извини, братуха, но я тебе позволю. Шелли и Шелли. Что это будет? Гроза или море? Гроза. Какие мы такие вдвоем ульту пускаем отсюда. Блин-блин! Если это тихо было, ну, баночка, я бы
сердитый грузчик, который кидает во врагов чемоданы. Его супер призывает ему на помощь роботов-носильщиков. Какая у него звездная сила? Не кантовать. Так, набитые битком чемоданы мистера Пи отскакивают и взрываются, даже если не попали в цель. Или препятствия. Так, ладно. Вот это, по-моему, единственное. Nap time. You have been bested. Beautiful. Welcome to salvage. Go team. You're welcome. Ну ладно, я уже помню, что все. Кроме мистера Пингвина. Я бы его назвал мистер Пингвин. Let's go get him. Три баночки. Так, сразу не успею. Ладно, осталось 4 команды. Ну, уже 3. Ну ладно. Increíble. Ну, ну пойду помогу Мите. Понятно, да. Она там не работает. Fantástico. Así me gusta. Чё? Они были так... Winning. Это было... Let's do this. И последний бой, и мы на этом закончим. В следующем видео буду копить там на 100 кубков, наверное, или на 110. Let's go get him. 90, так что сам. И, кстати говоря, про обращение в первом видео я не помню своей игровой. Тебя все равно прикончу. Беги отсюда, Шелли. Шелли, убегай! Кусты. Для таких... не знаю, кого.
do this. Бежал малого персонажа. И у нас Кольт. Ну что ж, Ron and сегодня мы накопили на Казан и на L3.